Храп– это достаточно актуальная тема заболевания нашего организма. Как бы банально это ни звучало, но храп– это не просто что-то такое, с чем нельзя бороться. Многие просто не хотят ничего делать, утверждая, что храп– это физиологическая особенность каждого организма. Хотя ее, скорее всего, можно назвать не особенностью, а аномалией. Чтобы начать лечить храп, нужно вывести из нашего организма лишнюю слизь, которая оседает на стенках гортани. Для этого был придуман очень оригинальный метод. Это голодовка. Как показала практика, уже через некоторое время через нос начинает выходить слизь. Очень хорошим народным средством в лечении храпа является обыкновенная печеная морковь. Нужно взять на одну порцию одну свежую морковь, одну-две небольших луковицы и немного оливкового масла, где-то 50 грамм. Далее очень мелко следует порезать луковицы и не сильно пассеровать их на сковороде на маленьком огне, медленно помешивая и добавляя оливковое масло. Ну а потом все это перемешать с натертой на терке морковью. Данный салат будет не только очень вкусным, но и очень полезным. Предварительно приготовленную морковь нужно есть примерно за 1 час до еды, или можно из той же моркови приготовить морковную икру или даже салат. Тут уже кому как нравится. А вот еще один довольно старый, но действенный метод, который позволит вам победить свой храп. Нужно взять свежую головку капусты, ободрать листья, мелко их измельчить и выжать из них 1 стакан капустного сока. Потом в этот сок добавляем 1 ложку меда и начинаем принимать перед сном на протяжении 1 месяца. Кроме того, очень многие старые знахари рекомендуют такое народное средство, как масло облепихи. Применять его легко и просто. Нужно за 3-4 часа до сна закапывать каждую ноздрю по 1 капле. Время лечения 2-3 недели. После лечения вы заметно ощутите разницу в дыхании. Оно станет свободным и ровным. Снимутся отеки носоглотки, и вы почувствуете себя здоровым. Еще один неплохой рецепт для лечения храпа народными средствами. Нужно взять половину литра горячей кипяченой воды, добавить 1 столовую ложку измельченной коры дуба, поставить на водяную баню минут на 15-20, после чего дать остыть и настояться 2 часа. Вот таким настоем нужно полоскать горло перед сном до наступления эффекта. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.